بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сегодня 14 урок. Тема сегодняшнего урока аль-икляб, превращение или же изменение. Это второе правило из правил нунсакина и танвина. Икляб. Если после нунсакина, мы сказали нунсакин это нун сукуном. Если после нунсакина или танвина следует буква ба, то нун или танвин заменяются на мим, удлиняя гунну на две огласовки. Гунна, мы сказали, это назализация, то есть звук, уходящий из носа. Например, мин бакалиха. После нуна следует буква ба, поэтому мы нун изменяем на мим. То есть вместо мин мы говорим мим, мим. И также, удлиняя назализацию, переходим на букву ба. Мим бакалиха, мим бакалиха. Если сказать еще проще, то мы смыкаем губы на букве мим и размыкаем их на букве ба. То есть мим бакалиха. Потому что у буквы мим и ба у них одинаковый махрадж, одинаковое местообразование. Это смыкая обе губы. Мим ба, мим ба. Сразу же мим бакалиха, мим бакалиха. Например, здесь янбаги. Мы вместо нун говорим мим. Ямбаги, ямбаги. И в мусхафе у нас здесь идет подсказка. Всегда над это правило сверху нуна идет маленькая буква мим. Вот везде. Ямбаги, ла юмбазанна, ла юмбазанна. من بقلها или же من بعد سميعا بصيرا. Пример с танвином также. Ведь здесь было сами'ан, две черточки танвина. И вместо одной черточки поставили букву мим как подсказку. Сами'ан басиро. Или же хиллум бихаза. Или же хадисум ба'дах. Хадисум ба'дах. И сейчас мы прочитаем суру из Корана, суратуль Хумаза. Бисмиллахир рахманир рахим. Первый аят. Вайлюль ликулли хумазатил лумазах. Вот здесь сразу же переходим на лям. Вайлюль ликулли. Это правило мы прошли на прошлом уроке, называется аль-идгам. То есть после танвина следует буква лям. Вайлюль ликулли хумазатил лумазах. И второй аят. الذي جمع مالا وعدده. Здесь также маляу переходит на вау. Третий аят. Яхсабу анна маляху ахлядах. Вот это правило пока не прошли. Иншалла, в дальнейшем пройдем. И четвертый аят. كلا لينبذن في الحطمة. Вот здесь لا ينبذن это правило икляб. После нуна следует буква ба, то мы заменяем букву нун на мим. لا ينبذن. И сверху подсказка. Маленький мим. Потом وما أدراك ما الحطمة. Это правило также пройдем. Вама адрака. Ада– это буква даль. Из правила калакаля, то есть сотрясение. Потом наруллахил мукадах. Наруллахи. Слово Аллах читаем твердо, потому что перед ним стоит буква, то есть огласовка дамма. Наруллахи. Потом التي
تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة. بس يعني آيات في عمد ممددة. You can say this pastali buku malik buku mim في عمد ممددة. Is this pula tanwin mumaddadatin beltam mumaddadatin. И там поставили букву мим. А букву мим маленькую ставят обычно, если после танвина идет буква ба, как мы пошли раньше. И следующая сура, если мы посмотрим, начинается следующая сура Бисмиллахир Рахманир Рахим. Далее. И в начале стоит буква ба. Поэтому там поставили букву мим. То есть если мы переходим с одной суры на другую, то мы прочитаем вот так. في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم. Это когда делает переход с одной суры на другую. Но если мы переходим с одной суры на другую, то на следующем суре мы должны также почитать первый аят. Например, في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Это как бы дополнительная информация. Обычно, если в конце ставят мим, это только подсказка, что на следующем суре уже начинается Бисмиллахи рахмани рахим. Поэтому, если переходим с одной суры на другую, нужно переходить, соблюдая правило икляб. И на этом завершаем 14 урок. Вальхамду лиллахи раббил аламин.